дорогие друзья, я думаю, мы будем едины в одном, вот в этих величественных звуках государственного гимна и гимна Тамбовской области мы слышали мощь и величие нашей военной авиации. Итак, я хочу попросить подойти к микрофону временно исполняющего обязанности главы администрации Тамбовской области Максима Борисовича Егорова. Максим Борисович, вы здесь, да? Но мне, как полковнику ВВС, очень импонирует ваша авиационная форма. Спасибо вам за праздник. Прошу. Уважаемые жители Тамбовской области, гости, я уверен, что сегодня самого дальнего села, самого дальнего уголка нашей области вы приехали сюда. Также здесь наши жители города Тамбова. Мы очень рады приветствовать 19-е мероприятие, которое происходит. Не было 2 года, с 19-м году был последний раз. Мы очень ждали этого мероприятия, обращались ко мне в социальных сетях. И, конечно, мы благодарим наши вооруженные силы, которые нам делают праздник сегодня. Давайте все хорошо отдохнем. И, конечно же, поздравляю вас всех с наступающим 85-летием нашей области, 110 лет нашим военно-воздушным силам. И всего самого лучшего. Давайте хорошо отдохнем и получим большое удовольствие. Гарнизона Белая, Иркутская область, Байкал, военно-космические силы Российской Федерации, командующий дальней авиации подарил Тамбову этот коллектив, зная, что здесь люди особо знают и почитают песню. Итак, ваши аплодисменты и роскошное выступление вокального ансамбля. Источник нашей русской силы.
поле разгулялся ветер, я в любви у моего коня. Впереди огонь и пепел, позади земля моя. Я коня пришпорю к яру и починил головой. Эх, задался славный бой, задался славный бой. За Россию, за державу буду биться до конца. Прокатил доеду на славу острой шашки свинца. Для меня всего дороже, для меня всего важнее счастье Родины моей, счастье Родины моей. Пробежку до дома, дома, и бежит до днем и ночи. Разобьем врага любого, снимем головы с плечей, чтобы жили, да не тужили, мой народ, моя родня, буду у нас не добиться я. За веру, за царя, за Россию, за державу, буду биться до конца, прокатит доед на славу, острой шашки и свинца. Всего важнее счастье Родины моей.
наша сила воюет, да, береги Россию, воюет, да. В этом наша сила! Долго мы, малыша, стали постоянно зарить. Вот и мы, что-то нас от лета, что-то от зимы. Сильные, смелые, отцы, крепкие идут по земле мужики. Там небо начали, вот и мы, кто-то из Ростова, кто-то с Калы мы. Эх, и наш дом, берега, родные, береги, берега, береги на сей, северная тайга. Наши береги, берега, эх, наши дом, берега, родные, береги, берега, береги на сею, больные моя лица на лука. Наши береги, берега, разные, разные мы, погороди, но общие судьбы, одни герои. Чтобы на родной земле не было войны, синее небо дали, не едали, деды сохранили, отцы завещали. Там небо начали всю нашу силу, Господи, храни тебя, Россия. Эх, наши дом, берега родные, береги, берега, береги Россию, северная моя, на юга. Наши береги, берега, эх, наши дом, береги лебедь забывался, крылился, поднялся, полетел на лебеди, на мотоле по улице один, глянул, глянул, молодец, на высоко новый крылья.